Шумные сказки не один. Надо них отличить книги. Чем читать и рисовать, не пугать, и учителей не пугать. Сказки всех одну злиться, а научить не стремиться. Библиотеки страны, их период наследие. Важные знания представляют Приморскую сказку, Приморскую специальность. Жили-были дедушка, да бабушка. Бабушку звали Дуня. а дедушку звали Ваней. Жили они, не тужили. Однажды бабушка Дуня. Знаешь ли ты, дед, чего у нас в доме нет? Чего у нас нет? Видишь, топить нечем, кушать нечего варить. Сходи-ка в лес, сруби березы лучины, запасем. Прочи, бабка Дуня, вот очень давний острый топор. И жди меня с лучиной. Стряхнул за пояс топор и пошел в лес. Стал березу высматривать. А вы знаете, что на вашей полянку идет дедушка из деревни? Дедушка идет. А вы знаете, что он в руках несет? Веточки разных цвета. Да нет. А может, он корзиночку несет? Да нет. А может, он студеной водицы нас хочет напоить? Не ленточки, не студеной водицы. Несет он в руках острый топор. Я вас проводила, но мне пора. Что ж теперь будем делать? Беда, беда, беда. А вот на место я внесу. И теперь на поляне березы хоровод ходит, а в центре стоит словно морга, стройная белая березка.
старейший и пошел прочь. На березнице оглядывается, диву дается, пришел старик. Послушай, старуха, что я увидел? Увидел березку стройную, красивую. Она отвечает человеческим голосом. Люби меня, что у тебя? Что тебе надо? Что у тебя? Что? Все и будет. Ну я и послушался. А не хочешь береза, чтоб ее рубили? Так попроси не у дров. У нас одного паленышка нет, пить таки нечем. Два старика обратно лес. Поплёс старика обратно, поклонились березке. Красавица березка, старуха мне требует. Много дров, у нас печь топить нечем. Ступай, старик, домой. Будет у вас в доме много-много дров. Спасибо, березка, красавица. Вот старуха обрадуется. Домой нам спешит, у печки погреться. Старик обратно домой отправился. Пошел в дом, глянь, и удался. Полгода дров, напильная дрова, наколоты, уложены. Поживал самовар, был он не молод, не стар, он на работе кипел, песню такую он пел. Пых-пых, тумба-тумба-тумба-тумба, руки самовар. Пых-пых, тумба-тумба-тумба, тумба-тумба-тумба-тумба, руки самовар. Пусть его клюш поновит, но на Руси знаменит. Чайник с почтением большим робко стоит перед ним. Тумба-тумба, тумба-тумба, руки самовар. Тумба-тумба, тумба-тумба, руки самовар. Всем он приносит тепло, много воды утекло, меди сверкают бока, топая через века. Самовар, пых-пых, тумба-тумба, самовар, тумба-тумба-тумба-тумба, руки самовар. Пых-пых, тумба-тумба, самовар, тумба-тумба-тумба-тумба, руки самовар. Тумба-тумба-тумба-тумба, руки самовар. Ну, Дуняша, ну теперь довольна? Дурочка, почему только дрова просил? Зерна нет, живность нечем кормить, упасть зерна проси. Погоди ты, нельзя это, кто сейчас дрова выпросил. Ступай назад, да без зерна не возвращайся. Сейчас старик вопрос, и опять без
Пошел, пришел, поклонился красавице березке и стал причитать. Красавица березка, это старуха принят, требует зерна. Иди, старик, иди. Что попросишь, что у тебя и будет. Старик обрадовался, скорее домой зашагал, а во дворе зерна, видимо, не видел, всем хватит. Старый ты дурень, почему только зерна попросил? Иди без такого, два сундука золота проси. Бедный старик повесил голову и опять поплелся в грязь. Я тоже так. Красавица березка, опять старуха требует. Требует два сундука. Иди, старик, иди. Что попросишь, то у тебя и будет.
часто по невелику. Подумали старик и полба своясь. Подходит дома, а его старуха выскочила с медвежьей мордой. Хотел сказать старик, а без слов у него зверь вырвался. Вот так и пропали старик и старуха. Больше их никто не видел, а люди говорили, в лесу жадные злые звери завелись. Hey!